Здравствуйте, мои любознательные друзья! Сегодня мы с вами будем добывать огонь. Подумаешь, скажете вы, эко-невидаль, чиркнул спичкой или зажигалкой и готово. Но если бы всегда все было так просто. Егор Бодров спрашивает, как получить огонь в лесу с помощью подручных средств? Ну что ж, как говаривал мой любимый литературный герой, элементарно. Итак, мои любознательные друзья, смотрите и запоминайте. Знание небольших походных хитростей вам никогда не помешает. Способ первый или почти доисторический. У каждого путешественника в снаряжении непременно имеется нож. С помощью одного ножа нам огонь не добыть. Ищем твердый камень. Если повезет найти кремень, то это в нашем случае лучше всего. Обратной стороной ножа с силой бьем по кремню, появляются искры, и для хорошего костра нам необходима только сухая растопка, например, мох. Эти искры и подожгут мох. Второй способ, вы все его хорошо знаете. Огонь можно зажечь, сфокусировав солнечные лучи увеличительным стеклом. Но в лесу понятно. Увеличительные стекла под деревьями не растут. Не беда. Мы соорудим его сами. Если дело происходит зимой, воспользуемся кусочком льда. Только предварительно подержим его в руках. Под действием тепла лед подтаивает и принимает форму двояко выпуклой линзы. Вот, пожалуйста, самодельное увеличительное стекло. Летом, конечно, со льдом будут проблемы, но находчивость, друзья мои, находчивость прежде всего. Берем полиэтиленовый пакет, наполняем его водой и туго завязываем. Перед вами летний вариант самодельной линзы. И, наконец, третий способ, с которым вы наверняка знакомы. Зажигаем огонь с помощью зеркала, которое тоже можно сделать из того, что есть под рукой. Например, у туристов всегда есть консервная банка. Например, вот у меня есть такая банка. Берем тряпку и натираем дно банки до зеркального блеска. Очень неплохо получилось. Ну, а дальше вы знаете. Ловим солнечный зайчик и пускаем в одну точку. То есть снова фокусируем солнечные лучи. Ну как, уважаемый Егор? Теперь ты знаешь, как в лесу зажечь огонь без спичек. Вот и прекрасно. Теперь с чистой совестью перехожу к письму Лизы Рублевой. Она спрашивает: я знаю, что на Северном полюсе живут белые медведи, а на Южном – пингвины. А чем полюсы отличаются друг от друга? На обоих одинаково холодно. По-моему, между ними вообще нет никакой разницы. Дорогая моя Елизавета, я с тобой не соглашусь. Южный полюс разительно отличается от северного и наоборот. Начнем с того, что Южный полюс располагается на континенте Антарктида, на большой высоте над уровнем моря. Только толщина льда здесь достигает около 3 километров. Запасы льда Северного полюса, под которыми плещется вода, куда скромнее, всего 2-3 метра. О разнице между двумя полюсами свидетельствует мой любимый географический прибор – компас. Куда бы мы ни пошли на Северном полюсе, стрелка компаса будет указывать на юг. А на Южном полюсе все дороги ведут на север. Теперь о том, что на Северном и Южном полюсах одинаково холодно. Антарктида омывается холодным циркум антарктическим течением. Рядом с Арктикой проходит течение Гольфстрим, которое отдает ей свое тепло. Следовательно, где холоднее? Ну и, наконец, самая низкая температура на Земле была зафиксирована на Южном полюсе, на станции «Восток». Там немыслимые холода. Минус 89,2 градуса по Цельсию. А геомагнитный Южный полюс расположен неподалеку. Сложнее определиться с Северным полюсом холода. За право называться им спорят город Верхоянск и село Оймякон. Но в любом случае и там градусов на 10 теплее, чем на станции «Восток». Напоследок еще одно отличие Южного полюса от Северного.
На Южном полюсе ведутся постоянные метеорологические наблюдения. Первая станция на Антарктиде появилась около 100 лет назад. А метеорологическое изучение Северного полюса зависит от случая, потому что наблюдения ведутся со станций, расположенных на дрейфующих льдинах. А пройдет льдина через полюс или нет, зависит от течений. Но что объединяет оба полюса? Это мужество людей, покорявших их. Ведь на этих морозах чугун становится хрупким, как стекло. Зато люди становятся тверже стали. Поэтому склоним головы перед их бескорыстным самопожертвованием. Смотрите, мои любознательные друзья, стрелка компаса вновь зовет нас на север. Мы подчиняемся ее зову и начинаем утепляться. Пока вы разыскиваете теплые куртки и валенки, прочитаю письмо Гены Одинцова. Здравствуйте, профессор. Недавно я прочитал про спасение с льдины каких-то челюскинцев. Кто они такие и почему оказались на этой самой льдине? Челюскинцы, друг мой, это экипаж и ученые, плывшие в 1933 году на пароходе «Челюскин». А что они делали на льдине, мы сейчас узнаем. Вижу, мои любознательные друзья, вы уже полностью экипировались. Тогда вперед на помощь челюскинцам. Да, не жарко у них тут на льдине. Просто зуб на зуб не попадает. Кстати, а почему у людей такое приподнятое настроение? Какое нынче число? 5 марта 1934 года. Сегодня должен прилететь первый самолет, который вывезет на Большую Землю 10 человек из 100. Пока мы его ждем, я успеваю рассказать историю Челюскина. Пароход следовал из Мурманска во Владивосток, но в Чукотском море был затерт льдами. Почти 5 месяцев пароход дрейфовал в ледовом плену. В феврале он был раздавлен льдами и затонул в течение 2 часов. К счастью, людям удалось вовремя выбраться с корабля на льдину. Будущее им рисовалось в самых мрачных красках. И не только им. Одна из бельгийских газет даже преждевременно опубликовала некролог. Начальнику экспедиции челюскинцев Отто Юльевичу Шмидту. Он умер как герой, человек, чье имя будет жить среди завоевателей Северного Ледовитого океана. Но ни Шмидт, ни его люди не собирались опускать руки. Вы спрашиваете, почему челюскинцев больше месяца не могли вывести самолетом? А пурга? А лобовой ветер? В такую погоду не летают даже современные самолеты. Что уж говорить о фанерных машинах 30-х годов прошлого столетия. Но тихо, слышите гул? Да это же самолет! Ура! Самолет летит! Первым на льдину прибыл Анатолий Лепедевский. Пытаясь победить непогоду, он 28 раз пытался поднять машину в воздух. И поднял ее только на 29-й. И все это благодаря его терпению и мужеству. Поступок Лепедевского был оценен по достоинству. Летчик стал первым героем Советского Союза. Не знаю, как вы, мои любознательные друзья, а мне после арктических трудов хочется в теплые страны. Отдохнуть и полюбоваться природой. Тем более, что есть повод – письмо Аллы Морозовой. Алла пишет: «Я люблю гравюры старых китайских мастеров. В Китае на самом деле есть такие дивные пейзажи. Или это плод воображения художников?» Конечно, есть. В одно такое место мы сейчас и перенесемся. Находится оно на юге Китая. Ну что ж, друзья мои, готовьтесь восхищаться. Прошу любить и жаловать река Лидзян. Самая красивая из всех рек Поднебесной. Она берет свое начало в горах Маоэршань и тянется на 400 километров.
А вот этот участок, которым мы сейчас любуемся, считается безупречно прекрасным. Вы только взгляните на изумрудное зеркало вод, на причудливые очертания скал и гор и на их отражение в реке. Все это создает удивительные пейзажи. Не поймешь, что выглядит эффектнее – отражение или настоящие горы. Лидзян не зря называют ожившей картиной. Здесь есть и скалы, и холмы самых разнообразных форм, похожие на заросли бамбука, ширмы, слонов и верблюдов. А сколько легенд сложено вокруг них. Например, знаете, как появился вон тот холм? Его называют холмом слоновьего хобота. Существует предание, в котором говорится, что некогда великолепный сказочный слон пришел на помощь беднякам. Но злой император подкрался к нему, когда тот мирно пил из реки, и ударил его в спину. Уж не знаю, чем он его ударил, но слон окаменел навеки вечные. Вот и стоит теперь над изумрудной водой Лидзян. Друзья мои, обратите внимание на рыбаков. На этой реке принят оригинальный способ рыбалки с помощью дрессированных бакланов. Если вы насмотрелись на китайских рыбаков, думаю, самое время вернуться домой. Да. Ну что ж, сегодня мы выяснили, чем отличается Южный полюс от Северного. Поучаствовали в спасении челюскинцев и посетили изумительную реку Лидзян. Но сколько еще всего нас ждет впереди? Я жду ваши письма по адресу 109-147, Москва, улица Марксистская, 34, корпус 7, телеканал «Радость моя», профессору Иноземцеву. Или на сайте телеканала www.радостьмоя.ру. С вами был профессор Андрей Иванович Иноземцев. До скорой встречи.